Адам, салям алейкум. Алейкум. Рада вас видеть сегодня в нашем эфире. Адам, расскажите, что для вас гражданская блокада Крыма? Я помню, когда мы сидели в штабе в главной палатке на Чонгаре, и вы зашли вместе с Аминой Акуевой тогда, и я даже брала у вас интервью, брала интервью у Амины на то время. Вот расскажите, что вас привело тогда на гражданскую блокаду Крыма? Почему вы решили участвовать в этой акции? Вы знаете, на самом деле это было все стихийно, так, это не было как-то запланировано, еще что-то. Мы услышали об этом в интернете, что вот организовывается блокада, и нашли номер Ленура Ага, и позвонили к нему, и договорились, что мы приедем. Он сказал, конечно, приезжайте. Вот. И мы с Аминой сразу приехали. До этого там тоже ребята приезжали наши, посмотреть там что как. Вот. И мы, конечно, приехали, подключились, как могли, помогали, потому что мы считаем это правильным, важным очень, и показать, что не безразлично украинцам то, что оккупировали Крым. И это, я считаю, такой же как бы фронт, как на Донбассе, просто он пока что на Донбассе в то время было горячо еще. И мы прямо с Донбасса как бы приехали туда. Вот, и познакомились с Ленуром, с вами, со всеми познакомились. Это было действительно народное такое событие, мероприятие. Народ показал, что может организоваться сам. Вот. Ну, конечно, и Меджлис, и Ленур были моторами этого всего мероприятия, и большая всем благодарность. Вы, будучи представителем чеченского народа, воевали на стороне, на востоке Украины, на стороне Украины. И здесь, когда организовалась гражданская блокада Крыма по инициативе Меджлиса крымско-татарского народа, вы пришли, поддержали еще раз, в очередной раз украинских патриотов, крымских татар. Почему вот на тот момент для вас это было очень важно? И почему вот, собственно, вы почувствовали, что да, вот мы должны именно здесь участвовать? Ну, на это очень много было причин. Естественно, не в последнюю очередь то, что крымские татары, наши братья, и любая их беда нас тоже касается. Вот, на сегодня как бы родина оккупирована, и это как бы еще раз как бы еще дополнительный стимул для нас был, естественно. На самом деле Крым, еще мой дедушка как бы там во время войны Второй мировой там партизанил еще против фашистов в Крыму. Вот так получилось. И для меня это как бы такая длинная история уже. Вот. Но я надеюсь, что, иншаллах, мы там туда все-таки доберемся и освободим Крым. И очень хорошо, что они построили мост, чтобы все, кто не хотят жить в составе Украины, смогут спокойно уйти из Крыма. Об этом и говорила покойная Амина Акуева, ваша супруга, когда я у нее брала интервью. Она также говорила, что конечная наша цель – это свободная, независимая Украина и, конечно же, деоккупация полуострова Крым. И, Адам, вот кроме вас, ведь на блокаду приезжали еще представители вашего народа из других добровольческих батальонов. Кто это был? Расскажите подробнее. И буквально еще вот один у меня к вам вопрос такой. Самое яркое событие, которое вы вспоминаете, когда вот говорится о гражданской блокаде Крыма? Ну, с батальонов там разные приезжали ребята, из шейха Мансура, я помню, там были и что там разные ребята, просто как бы граждане даже Украины, чеченской национальности, ингушской национальности приезжали, помогали, участвовали. Это, ну, все делали как бы от души, там, не за какие-то там вознаграждения, еще что-то. Вот. Что бы там ни говорили, не распространяли там сплетни какие-то, еще что-то. Это, вот. Что касается ярких моментов, там было много ярких моментов. Постоянно были какие-то яркие моменты, можно сказать, что-то такое особенное даже выделить сложно. Ну, нам очень нравились мероприятия, которые приурочены к Дню выселения вашего народа, потому что наш народ тоже
выселяли, и мы тоже как бы вернулись через 13 лет, правда, мы вернулись попозже, вернулись. Вот, для нас это все близко, и у нас очень похожая судьба у наших народов. Çok sağ olunuz. Спасибо вам большое, что связались сегодня с нами и поговорили. Это был Адам Усмаев, командир батальона имени Джохара Дудаева, с нами на прямой